Всем привет! Вы на канале Деломастер Боится. В этом видео я покажу, что делать, если на автомобиле Ford Focus 3 скрипят постоянно колодки и подклинивают. На моем автомобиле Ford Focus 3 во время движения внезапно стал пищать тормозной диск на переднем левом колесе. Полностью колесо не заблокировалось, я доехал домой, но решать проблему нужно, потому что с писком таким ездить невозможно. Колесо приржавело, поэтому приходится снимать его с трудом. Снимаем пружины фиксации колодок, поддев с двух сторон. Будьте осторожны, она вылетает. Снимаем два колпачка из резины крепления направляющих суппорта. И после этого с помощью шестигранника откручиваем направляющие суппорта. Вот эта направляющая, такая самая снизу, ее необходимо тоже открутить. Вот такая эта направляющая. Она должна быть идеально чистой. И после этого аккуратно снимаем суппорт. Я приготовил ведро для того, чтобы не натягивать тормозной шланг. И вынимаем тормозные накладки. Накладки еще почти не стертые, но вот суппорт уже начал подклинивать. Необходимо разобраться, в чем проблема. Теперь необходимо слегка сжать суппорт и проверить, как он работает. Нет ли большого сопротивления. Для этого я возьму струбцинку и слегка его сожму. Сжимаем струбциной суппорт до упора. Он идет легко, значит исправный. Слегка почистим эти места с помощью маленького надфиля, удалив налет на металле и грязь. И после этого берем старую зубную щетку, чистый бензин и хорошо почистим соединение в этом и в этом месте, где ходят колодки, потому что они здесь очень грязные, эти места. Поэтому они могут подклинивать спереди и сзади. И после этого почистим места контакта с суппортами колодок. Это вот здесь, вот здесь. Здесь видны следы ржавчины. Если у вас новые колодки, то этого делать не надо. В таком положении колодки будут легко двигаться по направляющей суппорта. Я промою колодки обычной горячей водой. После этого хорошо отмываем от грязи
направляющие суппорта. Также с помощью бензина и щетки. Вот теперь можно ставить их на место. И после этого берем специальную пасту для суппортов фирмы Manol 9896 и смазываем направляющие тормозных колодок. Нужно смазать в этом месте. Не очень обильно, чтобы они не подклинивали. И можно ставить на свое место тормозные колодки. Главное, чтобы смазка не попадала на колодки. Устанавливаем вот сюда на фиксации и устанавливаем на место суппорт. После этого смазываем этой же пастой направляющие суппорта. Обильно, лишняя смазка останется на наружной части резины. И закручиваем их на свое место. И ставим на место защитные колпачки направляющих суппорта. Сверху и снизу. Ставим на место стопорную пружину. И проверяем работу суппорта. Вот видно, что суппорт ходит теперь мягко. Теперь можно проверить, как работает колесо. Видно, что колесо перестало пищать. Тормозная накладка отходит хорошо. И суппорт работает без проблем. И устанавливаем на место колесо.